Ну что, дорогие друзья, это видео пробег нашего Chopper 3000 Pro. И наконец-то мы дождались это видео. Я решил сильно не мудрить и начать с того места, где я снимал обзор неделю назад. Вы это видео уже можете посмотреть на канале. А я пока что буду готовиться, что мне принесет этот электроскутер 2021 года. Давайте же посмотрим сегодня. Мы проедем по разным дорогам, мы проедем с учетом GPS и посмотрим, сколько километров накатает одна батарея 60 вольт 20 ампер часов на Chopper 3000. По официальным данным и по подсчетам наших фабрик, эта батарейка проезжает 40-45 километров на одном заряде батареи, которая вот под сиденьем. Квадратненькая такая, я ее показывал на обзоре. Сегодня мы в этом разберемся. Сегодня я выставил такой не сильно далекий маршрут, 40 километров, чтобы уложиться, чтобы посмотреть, сколько проедет одна батарея. Как обычно, я буду стараться ехать по разным дорогам, и здесь у нас горы, поэтому по-любому будут спуски и подъемы. Мне же лично очень интересно, сколько она покажет, потому что если вдруг случится какая-то сенсация, она покажет больше 40 километров, то это будет просто шедевр, потому что мне этот скутер очень понравился на обзоре. Я думаю, вы сами все это видели и поняли по моим эмоциям. Поэтому давайте наконец-то приступать. На часах и на телефоне измеряется GPS. Сейчас я проехал 1,6 километра, когда ехал к этому небольшому храму. Часы у меня висят здесь, чтобы не было никаких нажатий. Самопроизвольные нажатия происходят на часах. Это мы уже тоже прошли в прошлых видео, теперь они у меня на руле висят. А на спидометре у нас показано 17 километров. Соответственно, мы заодно и замерим, как правильно, неправильно считает дисплей у нас. 17 километров это нулевая точка. По характеристикам данного скутера: 3000 ватт мотор, колесо, батарейка 20 ампер часов, 60 вольт. Она здесь одна под сиденьем и одна в ногах. Но в ногах немножко отличаться будет батарейка. Регулируемые амортизаторы сзади, довольно-таки мощненькие, плотные спереди. Тоже амортизаторы, гидравлические дисковые тормоза на DOT 4. И, короче, все остальное, что нужно, вы можете посмотреть на сайте skyboard.store, другие характеристики, или в моем обзоре. Там я подробно рассматривал практически каждую детальку этого скутера. Схема такого видео довольно проста. Вначале я снимаю, вам рассказываю основные какие-то вещи, как я расстояние замерил и так далее. В конце, когда батарейка уже садится, я записываю еще одно видео, где вам рассказываю, что произошло по дороге, интересно, как повел себя скутер и так далее. Короче, подвожу итоги. Между этим я просто еду, снимаю красивые виды по-разному, с разных ракурсов, останавливаюсь, еду, останавливаюсь, еду, потому что в Китае очень много красивых мест, и, соответственно, снимать всегда есть что. Поэтому такой вот план. Ну что, давайте двигать. Ну что, товарищи, дальше свой путь я продолжать не буду. Сейчас буду разворачиваться обратно, потому что у меня уже показывает 57 вольт и уже половинка батарейки, а то и меньше. Сейчас я нахожусь в такой душевной деревушке, вообще захолустье какое-то. Но что самое удивительное, даже в таком захолустье, где-то в горах, они делают велодорожки прям вдоль деревни всей. Это просто умопомрачительно для меня. По часам у нас 28,6 километров я сейчас проехал. И аккумулятор показывает полпути, но думаю, это чуть больше, чем половина все-таки. И тут у нас показывает 48 километров, а 48 минус 17, сколько там получается, 31.
То есть разница в 2,5 километра между GPS и спидометром, что в принципе уместно. Пока я разряжаю батарейку в ноль, следующий кадр будет уже сразу оттуда, как батарейка разрядилась, я вам покажу расстояние. Пока я это делаю, вы можете поставить лайк просто хотя бы за то, что я для вас стараюсь каждый раз искать новые дороги, каждый раз искать новые виды и каждый раз что-то новое рассказывать. Видео на этом канале постоянно с разной тематикой, с разными видео, с разными моделями скутеров. Поэтому подпишитесь, чтобы не пропустить ничего очень интересного. А я еду разряжать скутер. Под этот гул машин у нас села батарейка, я прям на трассе, не могу никуда отъехать, здесь нету съездов никаких, поэтому давайте закончим прям так. Проехал я по GPS почти 54 километра. Ну что, скутер официально разряжен, я сел прямо на трассе. Сейчас буду ждать своих товарищей, которые подвезут мне новую батарейку. А я пока что вам скажу расстояние. 54 километра, вы представляете? 53,88. 53,88, алло. Это вообще что такое? Я рассчитывал на 40. Это очень много, с учетом того, что я ехал и вверх, и вниз. И на максимальной скорости я много ехал, и на минимальной скорости я тоже ехал. Были некоторые заторы на дороге, было немножко там серпантина, который я не смог снять по определенным причинам, о которых я вам сейчас расскажу. Дело в том, что прошлый эпизод, который я снимал, где мы проехали там 30 с чем-то километров, или 28 было, там были очень крутые виды, и я хотел там прям сильно поснимать, но я открыл чемодан и не увидел там пульта от дрона своего. Это просто капец. Каждое видеопоездку я что-то дозабываю где-то там. Еду назад, лечу, примерно помню перекресток, где я останавливался, взлетал последний раз дроном. Еду туда, но, видимо, я проехал свой поворот, поехал не в ту сторону и понимаю, что вокруг лес, и я вообще не там, где надо. Там поворот был крутой, я останавливаюсь, чтобы посмотреть карту. Весь в панике такой, пульт дорого стоит. Я начинаю смотреть карту и слышу разговоры какие-то. Я поднимаю глаза и просто вот эта трасса в лесу, и там много полиции, прям на трассе в лесу. И они такие сразу, оп, ко мне такие. Я им дунул в трубочку, и они сказали, все, иди отсюда. Типа, у нас тут рейд, сейчас всех ловим подряд. И я поехал искать свой пульт. Слава богу, опять Китай выручает меня рассеянного, потому что в Китае особо не воруют и не забирают чужое. Поэтому мой пульт просто лежал на периле, там же, где я его оставил. Спустя там, я где-то 40 минут его искал. По поводу скутера, это просто невероятный показатель. 54 километра на одном заряде батареи, это очень много. По нюансам, 66 вольт это максимальный заряд батареи. 54 это заряд, при котором вам уже стоит подумать о зарядке, потому что ниже 54 вольт он начинает уже довольно быстро разряжаться, скорость довольно начинает проседать. Ниже 54 это уже рулетка, когда она сядет. Но вот когда с момента 54 вольта я проехал где-то километров 5-10, наверное. Вот. Потом уже начинает 53, 52, потом резко 50, потом резко 49, 48. И батарейка, в принципе, выключается сразу. 66 максимум. Ниже 54 надо срочно заряжать. В любом случае, несмотря на то, что я не снял крутых кадров с того места, куда ехал, в следующий раз будет повод еще раз туда съездить. Уже я буду знать, что к чему. И как раз, возможно, на этом скутере или на каком-нибудь другом я буду также замерять батарейку. Поеду, отправлюсь, сниму вам очень крутые виды
потому что там реально классно, я хочу туда вернуться. Если вы решили покупать такие скутеры, то они уже находятся в магазинах у наших дилеров. Вы можете обратиться к ним, найти в этом списке городов свой, ближайший к вам, прийти, протестировать, посмотреть, пощупать и только потом делать покупку. Всем пока, увидимся в новых роликах, надеюсь, вам понравилось.